Ребята, всем привет! Сегодня у нас на кратком обзоре два вот таких мощных байка. В каждом из них больше 15 киловатт. На каждый из них установлены наши продукты. Что установлено на этом байке? На этом байке у нас установлен контроллер Syntex пиковой мощностью 25 киловатт. Что это дает? Данный контроллер позволяет разгоняться до более чем 100 км в час. Мы приложим сейчас трек, GPS-трек, как мы его разгоняли. Также здесь установлена наша батарея. Данная батарея обладает емкостью 37 ампер-часов, 72 вольта. И, соответственно, она позволяет снимать гораздо больше мощности, чем заводская батарея. Ну, перемещаясь теперь к данному байку. Из мощностного тюнинга здесь также установлен контроллер нашего производства Syntex. И здесь установлена немножко менее мощная батарея, 60 вольт, 52 ампер-часа. То есть на том байке у нас 37 ампер-часов, здесь уже 52. Что это дает? Данная батарея обладает большим запасом хода сравнительно, чем вот эта. Разница у них получается где-то 120 километров на этой батарее можно проехать и где-то 40 в режиме жогового, где-то 40-50 на этой, ну в стандартном режиме где-то 80. Давайте посмотрим на эту батарею поближе. Как вы видите, она устанавливается полностью в родной короб, в родной отсек батарейный, ничего не нужно подрезать. Здесь все разъемы штатные, как вы видите, тоже вот этот разъем, даже зарядный порт штатный, и подходит, соответственно, заводская зарядка сюда. На данном дисплее мы видим вольтаж и проценты заряда, 90%. Вот, сегодня мы выкатали как раз 30 километров на ней уже, вот здесь 64,5 вольта. Данный байк обладает пиковой мощностью ориентировочно 15-13 киловатт. Здесь уже мощность побольше, благодаря вольтажу. Данный байк развивает 18 киловатт. Переходим к механической части. На данном байке у нас установлены проставки в седло, которые поднимают сиденье на 5 сантиметров назад и 5 сантиметров вверх. Также к этим проставкам в сиденье у нас изготовлен вот такой адаптер. То есть, если у вас заводская батарея стоит, она будет ниже, чем батарея вот эта, 72 вольта. Вам пригодится вот такой адаптер, который установится в крышку и закроет вот этот образующийся зазор вот здесь. И прижмет, соответственно, заводскую крышку, поскольку замок также поднимается наверх. Переходим к этому байку. Здесь установлены проставки в подножке. Они занижают подножки на 30 мм. И также здесь установлена усиленная распорка, чтобы конструкция стала крепкой. Более того, на этом байке у нас установлена наша ременная редукция. Как вы видите, здесь уже не цепь, как на этом суроне зеленом, а стоит ременная передача. Байк едет гораздо тише, гораздо плавнее, никаких посторонних шумов нету. И сейчас мы приложим видео демонстрации, насколько ременная редукция тише, чем цепь. Небольшая вставочка про ремень, забыл рассказать. Наш ремень отличается от других производителей тем, что у нас находится натяжитель. Если сейчас посмотреть вот сюда, вы увидите, что ремень снизу подпирается натяжителем. Этот натяжитель нужен для того, чтобы не резать конструкцию, не резать распорку маятника, который находится вот здесь вот. Другие производители предполагают то, что нужно эту распорку разрезать, чтобы пропустить ремень снизу. Мы не хотим так делать, мы хотим оставить максимально штатную заводскую конструкцию, поэтому мы сейчас проводим активные испытания нашего натяжителя и нашего комплекта ременной передачи. К слову, по ширине он даже чуть шире, чем цепь. Здесь 16 мм, когда у конкурентов 12-14. Также доступна опция карбонового ремня, который мы тоже скоро начнем тестировать. Вот такие байки. Сейчас мы немножко на них покатаемся и приложим к этому видео нарезочку, как мы катаемся.
еще приложим видео, как этот байк стартовал со стоковым байком 5 киловатт против 18. И вы посмотрите, насколько эта разница в мощности чувствуется на практике. Наших контроллеров Syntec. Как вы видите, на данном байке у нас контроллер установлен без дисплея, тогда как на моем байке уже находится дисплей, который нам любезно предоставил Василий от ядреного контроллера. Сейчас я покажу, как он работает. Если мы заведем байк, видите, здесь дисплей запускается. Здесь мы можем менять наши режимы управления, то есть вот режим 2, потом режим 3, включаем, и, например, задняя передача. Также с этого дисплея мы можем наблюдать температуру контроллера, она сейчас 28 градусов, и температуру двигателя, она 34. Я смотрю за вольтажом, за процентом заряда, за ваттами, амперами, там, обороты двигателя и много чего другого интересного можно на него вывести. Так что дисплей очень полезная штука. Сейчас они находятся в производстве, и скоро мы всех наших покупателей контроллера оснастим дисплеями. В будущем к этому контроллеру будет добавлено приложение, которое по Bluetooth будет соединяться со смартфоном, и смартфон будет работать как контрольная панель. Так что в будущем мы снимем полноценный обзор на контроллер, когда уже будут все фишки доступны, и полноценный обзор на нашу батарею. Ну и то, что уже не предоставится в нашем магазине, это тормоза, которые установлены на этом байке. Это Hope-Tec 3 V4 на масле DOT. Оно обладает гораздо более высокой температурой кипения, что очень хорошо и очень полезно в горах или даже вот, в городской эксплуатации, когда постоянно тормоза нагреты. Здесь же на этом байке, на моем байке установлены тормоза Shimano Z. Они уже на минеральном масле, они уже не как стоп-краны работают, но тоже очень хорошо тормозят. Также на моем байке установлена подвеска RockShox, вилка и амортизатор RockShox Cage. А вилка у меня боксер 2020 года. Мне кажется, она очень хорошо подходит моему сурону. Ну и по мелочи пройдемся. У меня здесь поставлен наш грузовик подвески, который защищает вот эти вот все подшипники, которые здесь находятся, и сам амортизатор от пыли, грязи. Да, он может выглядеть не очень красиво, но зато посмотрите, насколько он хорошо все закрывает. Он идет вот туда в самый низ и даже закрывает все снизу. Забыли показать разницу между байком с проставками в седло и без. Посмотрите, насколько вырастает седло. Мы их поставили абсолютно вровень друг с другом. И вы можете наблюдать, насколько сиденье выше у байка справа. Вот такая вот разница.